Мне очень не нравится, когда говорят, вот человек участвовал в боевых действиях, значит, он участник войны. Те люди, которые жили в голоде и в холоде, перебиваясь с корочки на корочку, они нет. Я считаю, что те, кто выдержал эти годы тяжелые, 41-45 годов, они все являются участниками Великой Отечественной войны. Еще долго-долго, сколько мы будем жить на свете, о войне нам будут напоминать те памятники русскому солдату, который олицетворяет свои имени все народы бывшего Советского Союза и будет стоять вечно. Это было в мае, на рассвете. Нарастал у стен Рейхстага бой. Девочку немецкую заметил наш солдат на пыльной мостовой. У столба дрожа она стояла, в голубых глазах застыл испуг. И куски свистящего металла смерть и муки сеяли вокруг. Тут он вспомнил, как, прощаясь летом, он свою дочурку целовал. Может быть, отец девчонки этой дочь его родную расстрелял. Но тогда в Берлине под обстрелом полз боец и телом заслоня девочку в коротком платье белом. Осторожно вынес из огня. И, погладив ласковой ладонью, он ее на землю опустил. Говорят, что утром маршал Конев Сталину об этом доложил. Скольким детям возвратили детство, подарили радость и весну рядовые армии советской, люди, победившие войну. И в Берлине в праздничную дату был воздвигнут, чтоб стоять века, памятник советскому солдату с девочкой, спасенной на руках. Он стоит как символ нашей славы, как маяк, светящийся во мгле. Это он, солдат моей державы, охраняет мир на всей земле. Браво, браво, браво. Пишите мне стол. Короткими ночами отгремев закончились бои. Где же вы теперь, друзья, на полчане, боевые спутники мои? Я хожу в хороший час заката, сосновых новеньких ворот. Может, к нам сюда знакомого солдата ветерок попутный занесет. Мы с ним припомнили, как жили, как теряли трудный верстом счет. Заповеду мы по полной осушили, за друзей добавили еще. Если ты случайно не женатый,
Ты, дружок, нисколько не тужи. Здесь у нас в районе песнями богато девушки уж больно хороши. Тебе колхозом дом построим, чтобы было видно по всему. Здесь живет семья российского героя, грудью защищавшего страну. Майскими короткими ночами, отгремев, закончили свои. Где же вы теперь, друзья, да на палачане? Боевые спутники мои. Где же вы теперь, друзья, да на палачане? Спутники.